Смотрел вчера чуть передачу, вот это два мужчины, Якименко и Новохатский, по-моему, говорят, садочек передача. И они вспоминали о знаменитом министре внутренних дел Кравченко, который какой-то чудо-специалист был. Вот раньше были чудо-специалисты, которые искали преступников. Ну, хочу напомнить этим двум уважаемым людям, что преступником оказался Кравченко, у которого был спецназ свой, у Боповский, там 27 трупов. Убивали людей без суда и следствия. И генерал Пукач, начальник негласного и наружного наблюдения, тоже занимался заказными убийствами. Он отбывает сейчас пожизненно. Вышли на заказчиков, это Литвин, это Леонид Кучма и еще ряд государственных деятелей. Но ну, решили их не трогать. Да, такая, такая была договоренность. Как говорят, такие заказчики не найдены. Вы, пожалуйста, говорите, как оно было. У меня, например, знакомый был бандит, которого заслуженно споймали, было за что. Но следственные действия, сидел Кравченко напротив него, его подвесили до потолка на наручниках и били тяжелыми предметами по туловищу. Ну, и говорит, висело так пару часов. И ты и ссал под себя, и срал, и все остальное. Поэтому, ну, пожалуйста, примеры такие приводить, знаменитых генералов. Это генерал-убийца, подонок был. Понятно, что он дружил с Леонидом Буряком, там, он какой-то уважаемый был. В чем он уважаемый был? Он преступник, которого нашли с дыркой в голове. Все. Люди в погонах тоже могут быть преступниками. Их же в 40 лет, 45 отпускают, почему? Э, ну, на волю на пенсионеров. Потому что у них идет профессиональное изменение личности. Ты заражаешься тем контингентом, в котором участвуешь. 87 друзей полковников, подполковников. Поэтому ну, я в этой кухне накупался. И это когда слушаю эти разговоры про великих, вот тогда были милиционеры в Черновецкой области. Ну, кому вы сказки рассказываете?